Всем привет! Рада видеть вас на канале Колыбель Искусства. С вами, как всегда, Мирослава. Сегодня на видеоуроке из обычного стеклянного бокала для пива мы сделаем красивую, элегантную, нежную вазу. Для этого нам понадобится непосредственно бокал, стеклянные кружева, различные декоративные материалы. Как всегда, полное описание того, что мы будем использовать на видеоуроке, вы найдете ниже под видео. Приступим. Стеклянный бокал. Прежде чем приступить к работе, необходимо взять наждачную бумагу пожестче, не очень жесткую, не прям такую сильно-сильно, да, чуть-чуть больше средней. И пройтись по поверхности бокала этой наждачной бумагой. Зачем мы это будем делать? Для того, чтобы сцепление со стеклом было лучше, так как мы будем клеить кружево, оно достаточно тяжелое, хлопковое. Также будем работать со структурными пастами, стекло глянцевое, бокал обтекаемый. И чтобы все лучше у нас ложилось, да, весь материал, все хорошо клеилось, для этого мы сделаем шероховатость на поверхности и тем самым улучшим сцепление. Работайте аккуратно, не сильно надавливайте, чтобы стекло не лопнуло у вас в руках. Стекло достаточно плотное, но тем не менее будьте аккуратны. Все, я прошлась по всей поверхности, верхний слой стал шероховатым, этого достаточно. И сейчас я обработаю всю поверхность спиртом и приступим к дальнейшим работам. На этом этапе я буду использовать структурную пасту. Я ее нанесу на поверхность. Наносить можно любым предметом, которым вам удобно. Это не принципиальный вопрос. Главное, чтобы вам было удобно наносить. Просмотрите, чтобы со всех сторон ваша ваза была покрыта равномерно. Сейчас я беру капроновое кружево и прикладываю к поверхности, не дожидаясь высыхания структурной пасты, да, вот пока она такая влажная, прикладываем. Тем самым вы сделаете интересную фактуру на поверхности. Да, кружево отпечатается и останется такой ненавязчивый легкий рисунок. Он будет легко просматриваться, но будет давать хорошую фактуру интересную на поверхности. Так, и аккуратно снимаем. Торопиться не надо делать резких движений. Аккуратно. Также продолжим с оставшейся поверхностью. Вот уже видно, да, какая интересная получается фактура. Сейчас все высушим хорошенько. После того, как покроем красками и различными декоративными материалами, эта фактура будет еще более выразительной, интересной на поверхности. Оригинальная. Сейчас хорошо сушим. После того, как высохла структурная эта паста, да, на поверхности, напоминаю, в домашних условиях все работы с структурными пастами, шпатлевками, неважно, лучше оставлять в естественных условиях до полного высыхания.
Значит, структурная паста высохла. После этого берем мелкозернистую наждачную бумагу и прям легонько пройдемся по всей поверхности, уберем какие-то мелкие шероховатости. Так, ваза приятная на ощупь. Можно продолжать дальнейшие работы. Сейчас я уберу пыль и будем клеить кружево. Сейчас буду клеить кружево, хлопковое кружево, тяжелое кружево, такое грубое, к поверхности. Для этого я буду использовать клей ПВА строительный. Что делаю? Где осталась, да, у нас стеклянная эта поверхность, не обработанная пастой, наношу так жирненько клей. Точно так же поступаю с кружевом. Сейчас клеим. Так, задача, смотрите, чтобы кружево не выходило у вас за пределы. Да, потому что, ну, зачем? Все-таки это ваза, да, будем использовать ее по назначению. Поэтому кружево, она там. Старайтесь аккуратно. Так, и поверху прям хорошо еще раз пройдитесь клеем, чтобы хорошо проклеить. Не волнуйтесь, если он где-то потечет, да, туда, куда вам хотелось бы. После высыхания он станет абсолютно прозрачным. Его не будет видно. Хорошо проклеиваем. Руками не бойтесь. Клей ПВА ничего страшного с вашими руками не сделает. Прижимайте, главное хорошо подклеить. После того, как прошлись полностью клеем, оставляем до полного высыхания. Кружево приклеили, сейчас я все покрою краской. Я буду использовать меловую краску. У меня такой красивый пастельный оттенок. Не знаю, что, как это и не пудра, и не беж, и не роз, ну, интересный. Конечно, вы подбирайте по своему усмотрению тот цвет, который вы хотите видеть у себя на изделии. И сейчас вот аккуратно так, и сейчас я высушу первый слой и покрою еще раз одним слоем краски. Краска высохла, повторюсь, я покрывала дважды краской, и сейчас я буду использовать краску серебро. Называется она у меня серебро, но больше она похожа на перламутр, такой полупрозрачная краска. По усмотрению, как вы пожелаете, хотите покрывайте, хотите покройте просто лаком, уже будет хорошо. Но мне хочется добавить такой легкости и воздушности, поэтому я все-таки использую эту краску. И дополнительно украшу, тем самым она после высыхания станет полупрозрачная и очень красиво будет мерцать на поверхности. Вот где кружево я сильно забивать не буду, просто пройдусь такой же полусухой кистью. Так, на этом все. Сейчас просушу, вытру стекло, где у меня попало это серебро, и покрою лаком. Так, покрываем лаком. Лак я использую глянцевый. Все, лаком покрыта вся поверхность. Сейчас необходимо высушить. Хорошо прям высушить. Лак хорошо высох на поверхности. Сейчас я возьму жидкую лаковую поталь, розовый оттенок, клубничный иней она называется. И немного украшу
некоторые выделю элементы. Не забывайте поталь жидкую обязательно тоже взбалтывать перед началом работы. Смотрите, не очень мокрой кистью, да, вот какие-то где-то я пройду участки. Вот не знаю, передает вам камера или нет, очень красиво переливается. Цветы становятся более объемными. Ну, естественно, вы можете добавлять по своему усмотрению. Остановиться тогда, когда вам понравится уже все, вы решите, от этого достаточно. Я сейчас слегка прорисую вот эти прозрачные места, да, стеклянные, которые остались. Так, с этой закончили. Сейчас возьму поталь жидкую, лаковую, цвет шампань. Хорошо взболтаю. Просушу розовую и поработаю еще шампань. И опять-таки смотрю там, где хочу добавить, да, выделить какие-то элементы. Там добавляю, где я не считаю нужным. Полусухой. Там я, естественно, работать не буду. Начинаю я с основного, не с рисунка, да, не с этих выпуклых элементов, а с низа. Хочу выделить дополнительно фактуру. Дно также покрою полностью. Сейчас все меня устраивает. Я высушу хорошенько и покрою дно еще раз цветом шампань. Я посмотрела, и мне кажется, что слишком блестит. Хочу немножко убрать этот блеск, да, успокоить. Поэтому я буду использовать жидкую патину. И сейчас слегка совсем а там, где кружево, я вот просто пройдусь такой полусухой. Слегка убрать блеск, совсем немного. Все, пожалуй, на этом я остановлюсь. Значит, патина должна высохнуть не менее 4-5 часов хорошо. После этого можно покрыть сверху еще раз лаком или воском по вашему желанию и усмотрению. Дорогие творческие феи, на сегодня все. На видеоуроке, на мастер-классе сегодня мы поработали со структурными пастами, с текстильным кружевом, сделали интересную фактуру, также поталь, цветная поталь, обратите на нее внимание, как объемно и красиво с помощью потали выделяются, да, элементы, красиво смотрится рисунок, орнамент на поверхности. Ее сейчас очень большой выбор цветов, палитра действительно очень большая, поэтому смотрите у производителя, смотрите у продавца, выбирайте, очень помогает в работе, украшает поверхность. Что и благодаря всему этому из обычного стеклянного бокала получилась очень нежная, эффектная, красивая ваза. Я думаю, вам пригодится это в ваших работах, и вы будете создавать свои неповторимые изделия. 8 или 9 числа на канале Колыбель Искусства выйдет видео с итогами конкурса на розыгрыш больших итальянских карт.
Если вы принимали участие в этом конкурсе, в этом розыгрыше, будьте внимательны, не пропустите. Может быть, в числе победителей будет именно ваше имя. Также впереди вас ждет много интересных и конкурсов, и розыгрышев, и видеоуроков, поэтому не забывайте подписываться на канал Колыбель искусства, это помогает развиваться каналу и мне. В том числе оставляйте свои лайки, комментарии, я всегда с удовольствием их читаю, отвечаю на них и с нетерпением жду. На этом сегодня все, я с вами прощаюсь, до скорых встреч и давайте творить вместе.